Ребят, мы доехали, приехали. Конечно же, не без приключений. Пробки, не пробки. И вот такое вот вступление. Не хотелось нарушать эту красоту. Отличный, прекрасный закат. Слушайте, доехали, слава богу, нормально. По площади, я думаю, вы сами все видите. И сейчас давайте, наверное, начнем. Интересуют многих домики. Домики, комфорт и так далее. Слушайте, так как мы ехали не 1,5 часа, а 3, сейчас, наверное, мы просто пока разложимся, так как устали с пути. Но давайте вкратце покажу наш домик, нашу территорию. Слушайте, это VIP домик. То есть вот слева, смотрите, даже грибочки в подарок. То есть прекрасно. Давайте начнем, наверное, знаете с чего? Самого такого. А что за? Пожалуйста, дрова есть, кондиционер есть, все есть. Супер. И, естественно, зайдем на мангальную зону, да, обеденно-кухонную. О, у кого-то что-то там уже бубенчики. Слушай, территория с компанией приехать, отдохнуть. Пока что внутри, не знаю, без понятия, но посмотрим. А тут что у нас написано? Самая лучшая баня. Так, баня. Баня открыта. Но у нас тоже от нее ключ есть. Давайте посмотрим. Тут больше... Я понял. Понял, ребят. Так, наверное, давайте я не буду в кроссовках заходить. Это мы сделаем потом. Можно, пожалуйста, самовар. Все есть в баньке. Вообще супер. Сейчас прикрою. Столик, прекрасно. Если что, можно даже подвинуть. Лавочка. 2 лавочки. Мангальная зона. Слушайте, решеточки, пожалуйста, чистенькие, новенькие. Какие-то, да? Ладно, все мгновенно. Мангал большой, шикарный. С моим ростом 1,90 м будет просто отлично и удобно жарить. Давай внутри? Надо свет включить. Ребенок и супруга не удержались, с дороги побежали. Так, снимаем кроссовки. Очень чисто, все убрано. Слушай, есть холодильник, пожалуйста, для обуви, вешалочки, причиндалы, прибамбасы, да, всякие. Что у нас по кухне? Пожалуйста, бокальчики, фужерочки. Приехали с супругой, не знаю, с подругой, шампусик, посидели, попили. Раковина, давайте сразу. Холодная, горячая. Прям с лету мы такой обыск, рюмочки. Кстати, рюмочки потом отдельно сделаем обзор, что у ребят продает халат Деда Мороза. Дед Мороз, да. Так, это уже... Вот еще шапка. О. Это уже ребята, наверное, заранее готовятся к Новому году. Телевизор, плазму, пожалуйста. Рабочий стол, если кому-то надо поработать с ноутбуком вообще, или вот с таким видом, шикарно. То есть есть вот раз вход и второй вход. Это все можно зашторить, сделать, скорее всего, интим. Кровать 2,5, не знаю, как правильно она называется, там подскажите. Пожалуйста. Игрушки, вы поняли, уже в подарок. Зеркальце. Все, не знаю, что вот мужикам надо, если на рыбалку приехать отдохнуть, да? Мне вообще запах дерева класс. И давайте, наверное, в такое местечко зайдем, да? Пожалуйста. Туалет, душ, раковина. Также холодное и горячее. Все есть. Бойлер стоит, все включено. Прекрасно, ребят. Я думаю, так, давайте, ладно. Такое, может, как из ревизора сделаем что-то, да? Холодильник чистый, запаха нет, морозилка. Все супер. Приезжай, живи. По цене пока, честно, не знаю, что да как. Так, кроссовки надо одеть. Завтра
хочу сделать, наверное, такой же обзор с администрацией, пообщаться, пройтись по остальным домикам, пообсуждаем цены, не знаю, есть у них какие-то скидки, бонусы постоянникам, что-то в этом духе. Ну а сейчас, наверное, мы уже будем сами, сейчас я подъеду поближе, выгружаться. Сначала все вещи, кухню, еду, поужинаем, сядем с семьей, может быть, что-то, какие-то обсуждения, рассуждения запишу. И либо супруга будет хозяйскими делами заниматься, а я рыбацкими. Так что поехали. Ну что, ребят, начинаю уже раскладываться. Поставил новенький радпод, новые сигнализаторы. Лучше, наверное, я вот сейчас так раскладываюсь и думаю, при свечах от комаров, так романтичная рыбалка. Я думаю, что уже вечереет, темнеет. И я, наверное, буду показывать и уже рассказывать вместе со спортсменом, либо уже когда будет светло, то бишь завтра. Потому что, ну, не вариант сейчас вам показать, чем я пользуюсь, что я с собой беру. И как завязываю, там, не знаю, те же самые узлы, привязываю карабины и все в том духе. Но вид, закат, ребят, бомбический. Рядом дорога, но плюс периодически самолеты пролетают. Не помню, какой есть аэропорт. И я так думаю, рыба к шуму привыкшая, поэтому можно будет, ну, смело общаться и разговаривать, давать какие-то свои комментарии, если будет поклевка, этому радоваться и веселиться, да. Не знаю, с соседями я пойду сейчас попробую наладить контакт, узнаю, на что. Вот сосед, я вот пока мы приехали, он уже двоих вытащил карпиков, ну таких неплохих. И сейчас буду забрасывать, поставлю опарыша, червя, буду использовать пока что, что я буду использовать, наверное, какой-нибудь готовый монтаж возьму. Так, это у меня, нет, у меня уже карповые, а я возьму готовый монтаж. Что у меня есть? У меня есть вот такие монтажи. И буду сразу, наверное, ими пользоваться. И готовые поводки от... Не знаю, если честно, будет видно вам или нет. Такие готовые поводочки от Оунера. Вот. А завтра уже... Ну, либо, может, свой поводок возьму, не знаю. А завтра я уже, когда пообщаюсь со спортсменом, да, действительно, профессионалом по фидерной ловле, может быть, на флэт перейду, может быть, продолжу точно так же с кормушками, пока не знаю. Поэтому сейчас пока просто сделаю какие-то забросы, посмотрю, будут поклевки или нет. Но, слушайте, место мне очень нравится, вот если даже для отдыха, просто зимой приехать, покайфовать. Хотелось, конечно, приехать пораньше, быстренько. О, плескается, видели, да? Плещется. Это вот все, я в новом костюмчике, на костюмчик тоже сделаю обзор от Корды. Что еще? Расскажу про спонсорские подарки, что мне подарили, да, тоже дали на обзоры и подарочки, всякие сумочки, тот же радпод, сигнализаторы, еще там различные мелочевка для карповой ловли. И хотелось вот приехать пораньше, чтобы было светло, пройтись, показать вам, в первую очередь, как мы приехали, пройтись с администрацией, показать территорию, рассказать все. Но уже, к сожалению, из-за пробок, и очень таких глупых, на самом деле, пробок, не получилось. Поэтому сейчас я буду, наверное, просто что-то пытаться делать, как я уже это привык с того лета. И завтра вместе с профессионалом уже начну нормально рыбачить, так сказать, давать крючок в рот этой рыбе. А может быть и нет. Сейчас не знаю, тоже попробую пойти с соседями пообщаться. Может быть, как раз-то запишу на камеру, с их разрешения дадут, не дадут они какие-то свои комментарии. И сейчас посмотрим, короче. Ну и вот, сейчас буду первый монтаж. Ставлю на 2 фитера от Big Fish Gear. Монтаж паттерностер, да? Олдскульный.
То есть, ну, в принципе, патерностер. Сейчас на второй фидер тоже поставлю. Кстати, свеч вроде прикольно помогает от комаров. И, кстати, большой плюс. О, дядька еще тащит. Надо к нему, сейчас я закину на шару и пойти пообщаться. Короче, пошли узнавать, на что ловит дядя. Ну что, ребят, перешел я уже, сделал первые 2 заброса. 2 фидера по классике, кормушка с поводком. Но, к сожалению, вот сейчас, слава богу, свечка есть. Я думаю, в потемках никому будет не интересно, что и там у меня вообще в полукадре как-то высматривать. Я думаю, все это буду завтра показывать, рассказывать. Но давайте так, вот у меня сейчас стоят пока что первые 2 фидера. Один, ну, использовал Black Carp от Дунаева. То есть левый фидер у меня сейчас на пробу опарыш, правый на червя. С одинаковым прикормом. Так что буду смотреть, пробовать. И, конечно же, если будет поклевка, то сразу сделаю запись, как вытаскиваем. Подготовил на всякий случай подсак, потому что у соседа, как раз в том месте, куда я сейчас забросил фидеры, рыбка прыг-прыг, да, у нас? Что ты хочешь сделать? Зажечь. На. И сейчас поэтому пойду узнавать, на что сосед ловит. Ну, вот так вот зажечь. Вечер добрый. Ой, аж напугал. Да, извините, я просто аккуратно. Игорь. Здравствуйте, Артур. Не поделитесь секретом, смотрю, уже 2 или 3, что ли, вытащили, пока я разгребался. Траппер, видишь, вот, траппер ваниль называется. Насадка. 4 миллиметра. Ну, химоза, короче. Ну это типа как поп-ап или что-то такое, Ну, что типа, ли? да. И у вас, я так понял, груша типа убийца карася, что ли, как? Ну, это груша. А то он меня приехал тоже как раз учиться, завтра приедет 3, учить меня будет. Прям было. Ну, когда показывать учить уму разум, как ловить рыбу. Он решил в свои годы начать. У вас какой тест упал? Блин, я уже забыл, честно. Вершинки на 30 поставил грамм. 30 грамм? Да. Ну, у меня и маленькие кормушечки тоже я специально взял, чтобы темповать, то есть Слушай, потихоньку. короче, я вам не советую, я не знаю сам точно. Я забрасываю примерно 50 метров. Ну вот я вижу, вот она Ниже там. я не забрасываю вообще от слова совсем. Если ловлю уже 5-6 раз, ну вот они там поближе, ну вот они по одному не залезут. Поэтому если есть возможность какая-то, Кидай дальше, да? Мужик вообще подходил, который вот обелечивает, проверяет путевки. Он говорит, надо забрасывать метров на 80. Я говорю, если не помню, на 80 вот просто докинешь, физически что? не заброшу. Вот даже вот захочу. Ну вы тут уже не первый раз, да? Не первый. Я уже года 4 ловлю на это говно, на эту химозу. То есть на какие-то кукурузы, там, опарыши, я даже не помню. Вот так даже. Ладно, спасибо. Ну, это может быть неправильно. Ну, клюет. Ну, слушай, нет, клюет на все, у всех клюет, на все клюет. Хотя у тебя был, У меня есть такие тоже, как они, поп-апы такие, гризли только. ну, я не знаю, вот ваниль, траппер, ваниль. Ну, как этот, господи, ну не как пенопласт, ну я понял, да. Короче, как пенопласт. Вот я по одному саживаю на крючочек, прямо вот по одной штучке, вот видите, левос. Ну да, И все, больше ничего не делаю здесь. И туда. вот так-то. Так что я не знаю, что правильно. Чем проще, тем лучше. Я могу сказать, что в Марлине эта херня не работает. В Марлине были. Я недавно смотрел тоже, там карпятники были, там чуть ли за 2 или 3 ночи там дофигища выловили. Они и вылавливают. Эти такие, фишинг бенд. Да, они же приезжают, там запуск происходит, они приезжают человек 5. Все вылавливают, а потом начинают, потом такие лохи, как я, приезжают. И вот за сутки там одного из утра и 2 карпа, и все, и все. Точно, надо кильку достать, слушай, взял. Ой, не кильку, этот. Здесь, кстати,
тоже осетру есть. Ну вот я посмотрел, да, тоже вот на форуме, на сайте, то есть. Здесь их меньше. Ну эту я и взял, как она, исландка, во. Ну да. Видно соус. Да. Надо открыть, сушиться ее поставить. В общем, я не знаю. Ладно, спасибо. Здесь и по карпу прессинг меньше, чем в Марлине, потому что в Марлине я был во вторник, с понедельника на вторник. Народ был 65 человек. Ой, ё-моё. Ну это, блин, это пипец. Это вот на водопаде я был Ну, это недели пипец, 2 или 3 назад. Но там прям вот так вот мы стоим и Вот вообще, я блин. вот это не люблю. А когда тут они хоть, да, у них вон как места это обширные. А там вот каждый метр сектор. на самом деле вот самые казарные места это здесь. Ну, наверное, вот я первый раз, так сказать, второй опыт моей платной рыбалки. Все остальное это так. Ладно, спасибо, сейчас тоже попробую тогда. Червь опарыш тогда зря брал. Слушай, я не знаю. Пробуйте все. Да, конечно. У меня там целый чемоданчик всякой. Все, у меня больше нету. Я завтра в 6 часов с утра с вами. Я наоборот до воскресенья. Ладно, спасибо за совет. Ладно. Спасибо. Вот так, ребята. Значит, надо сейчас нам, видите, у меня просто груши висят. И подальше, говорит, кидать. Ну, да, сейчас попробуем тоже. Так, это я наступил. Так, ладно, пейджер я все выключаю. Блин, как удобно, классно вообще с пейджером. Если новые брать, новый комплект в КДФ, десятку, короче, стоит. 4 сигнализатора, плюс пейджер, плюс чемоданчик, и вообще шикарно. Так, короче, погнали. Сейчас будем, значит, использовать химозу. Ну, а если мужчина говорит, сосед, по поводу химозы, то химозы у меня, ребятки, целый чемоданчик. Такая коробочка, кейс. Днем еще раз покажу, расскажу, что есть, короче. Погнали химичить. Слушайте, ну все, сейчас первый химический, так сказать, заброс. Сейчас постараюсь подальше кинуть по совету соседа, потому что он все-таки ловит. Отлично. Метров 50, пожалуй, есть. Включаем Bite Runner. Мало ли. Да, ставим светлячок. Хотя их можно вообще даже не подключать, слушайте. Это лишнее, в принципе, вот этого светлячка. Трата энергии. Можно просто обычно механически и все. Ну, так ярче, красивее, конечно. Либо штангу. И сейчас второй фидер я поставлю тоже на другую штучку-дрючку. Не знаю, сейчас буду разную химозу пробовать и темповать. Ну, не знаю, посмотрю, короче, как пойдет. Так, вот смотрите, пейджер чем классен и прекрасен. Сейчас я его включу. Да? Все, вроде включилось, сейчас проверим. Да, все, реагирует. Кофеек. То есть, все, берем пейджер с собой. Почему? Потому что теперь надо собрать карповое удилище. Но так как я без фонаря, то есть я возьму сумочки и пойду к домику. Надеюсь, это все среагирует. И вот так, слушайте, домик выглядит вечером с включенным светом. То есть, ну, это бомба. Ребята, это, конечно, такой отдых, это того стоит. Я и не говорю, что надо каждые выходные так отдыхать, но если есть возможность, ну, раз в месяц, раз в 2 месяца, почему бы не кайфануть вот так в выходные? По ценнику, ну, завтра все скажу, расскажу. Потому что все-таки комфорт – это комфорт. Я возьму свое удилище сейчас вот здесь.
разложу как раз. Да, и соберу при свете, есть электричество и все. Как на даче. Как на дачу, да, Леночка? Можно позволить себе летом пару раз приехать кайфануть. И снимаю, разговариваю. Я говорю, можно так раз летом, раз-два приехать, чтобы уж совсем по карману не бил. У тебя там что-то горит, нет? Так что сейчас буду карповые собирать. И, не знаю, увижу там, не увижу. Свеча работает. Оба. Не, ну кайф, ребят, конечно. Так отдыхать, рыбачить. О, пейджер. То есть можно позволить. Даже нужно, я бы сказал. Если приезжать компанией, пожалуйста, там. Кто-то рыбачит, кто-то в домике, да, не знаю, пошел отдохнуть, кто-то дежурит у удилищ, перезабрасывает, кто-то еще что-то. Ну, почему бы и нет? Для себя же. Ну, соседей нету. Те мужчины, не знаю, что и как они. Ну, там беседочки есть, может, они беседки арендовали. Потом пройдемся, там домики, вот там домики, смотрите. Тоже кайф. А там как раз вот это яркое, где вот мой лазерный указатель. Там как раз администрация. Ну, подъезд хороший, щебенка, все есть. Ну, давайте, ладно, все. Это все ночные неудобные разговоры. Хочется, конечно, показать, рассказать уже. Но, к сожалению, темно, ребят. Если бы только не шум дороги, вот, конечно. Слышите, да? Картинка вообще. Слушайте, на экране она даже красивее. Посмотрим, что будет ночью. Кстати, вот забыл упомянуть по поводу... Надо проверить, попросить супругу, либо сына, проверить дистанцию, будет ли в домике, либо у дома ловить пейджер. А то так без удочек можно остаться и рот-пода. И еще, я думаю, не надо слишком близко к воде ставить рот-под. А то ай-яй-яй. Дернет, все упадет. Либо рассмотреть вариант, видел такое, что есть какие-то, как они, тапки точно, тапки для рот-пода, то есть ножки, и эти ножки еще можно в помост, короче, саморезами вкрутить. Ну, либо просто эти стойки использовать, которые вкручиваются в помост, ну, и с бузбаром, и все. Либо тапки, либо бузбары стойки, потому что, да, дернет и хана. Так, пока прошлись, пока прогулялись, сейчас буду пробовать еще, наверное, перезабрасывать. Пока что-то поклевочек я не видел. Значит, надо это потемповать. Ну что, ребят, за отдых. Давайте, выбирайтесь как можно чаще. Ну, супер место. Суперская. Вот так вот выбраться с семейкой, да? Ешьте, пока не остыло. Налетаем. Пейджер включен. Все, ждем поклёва. Ну что, ребят, пока сижу. Поужинали, отдохнули. Сейчас перекинул и пробую разные пока насадки, пока нет никакого эффекта. Вот у соседей тоже что-то стоит 3 или 4 ночных поплавка. Еще приехали тоже ребят на другом берегу. Пока вот сидим. Но опять же, сейчас я пока просто разложился, просто пробую, экспериментирую.
А дальше уже завтра буду уже конкретно обучаться ловле на фидер, прям от спортсмена, который, слава богу, завтра все мне покажет, расскажет. Ну и карповой ловли тоже. Потому что не знаю, правильно я делаю, неправильно. Опять же, каждый водоем, каждая рыбалка, все надо пробовать, экспериментировать. Ну и для себя, возможно, он мне тоже скажет, подскажет какие-то уже проверенные на 90% там приемы на каждом водоеме. И вот ими буду, наверное, стараться поначалу пользоваться, ничего. А уже дальше, когда уже все, да, действительно это работает, что-то пробовать свое, экспериментировать, какие-то приколюхи, советы там из интернета. Так что пока так. На расслабончике наблюдаем звезды красивые. И просто кайфуем, отдыхаем. Ну что, ребят, первый вечер подошел к концу. Ну, он был такой, как бы, ознакомительный. Посмотрел водоем, походили, посмотрели наш домик, территорию, разложились, приготовили ужин, поужинали, потом еще сделал несколько забросов. Ну, в принципе, и все. Хотелось бы, конечно, сделать сегодня побольше, но приехали поздно. В связи с этим уже 11 часов ночи, поэтому я, жена, ребенок тоже устали после дороги. Пока вот это соберешь, ну я думаю, что вам рассказывать, пока вот это все соберешь, все затащишь в машину, потом доедешь, пробки не пробки, тем более пятница вечер, и уже как-то подустанешь, пока 3 часа будешь ехать до места. Ну, это с учетом пробок, так бы 1,5. Поэтому все будет завтра. Уже завтрашний контент, завтрашние видосики, расклады. А сегодня давайте-ка отдыхать.